Немножко делаем отступ. Так, можно добавить еще какой-нибудь. И вот получается, что у нас сейчас есть низкие частоты, да? Ну вот, главные. Есть верхастые частоты, тут где-то еще шейкер должен быть. Вот у нас высокие частоты. Хочешь научиться делать отличное сведение в своей домашней студии? Тогда посмотри мой бесплатный курс по сведению. В нем ты узнаешь техники, которые помогут тебе круто сводить в домашней студии. Прямо сейчас переходи по ссылке в профиле канала и смотри курс.